Антон, ты любишь футбол? Конечно. Я ярый фанат клуба «Милан». Я думаю, ты знаешь. Мне, как фанату «Ювентуса», тебя не понять. Но я уверена, что когда юные футболисты, герои следующей рубрики подрастут, мы обязательно будем болеть только за сборную России. Серьезно? Здравствуйте, с вами Радуга ТВ. Ее рубрика «Условия младенцев». И мы ее ведущие Валина Демидович и Варвара Коченко. Сегодня мы собрали в своей студии почти футбольную команду по случаю того, что 1 ноября отмечается день основания футбольного клуба Ювентус. <свист> а в курсе, что мы уже записываем? Ребята, а любите ли вы вообще футбол? Да. да, да очень. Максим, вот ты, ты почему любишь футбол? футбол, потому что там хорошая комбинация, команда работает слаженно, дружно, все друг другу помогают. Я на считаю. Ну, потому что можно так маленько включать некоторых моментов, поболеть за команду. Ну, то есть там есть такие моменты, где, тебе, как я сказал, может, можно дать пальцы, и ты можешь тоже за как Мне нравится футбол, потому что работать сообщать и забивать очень много mm. У вас есть любимые футбольные команды? Да. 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 А да. какие? Например, Максим. ЦСКА. ЦСКА? Максим. Я думаю, что пусть будет у меня, у меня любимая команда. Кубань. Кирилл. Спартак. Зинет. Варя, у тебя, наверное, тоже есть любимая команда в Да. Отлично. Но... Но. Ребята, а хотели бы вы стать футболистами? Да. -да, -да. А какая зарплата? В а огромную. Так, ты на А что ты так не уверена? Процепка. Скажи, какая зарплата футболистам и сколько хочешь получать? Ну, да, хочу получать... стать знаменитым защитником, потому что им всегда дают пас, и может там 15 секунд поводиться. И я бы хотела получать зарплату, ну, 1400. О, 500. Какие запросы? Чтобы сразу вот там... Снаряжение, да? А От... Сколько будешь получать ты? Ну, где-нибудь около 650. Миша, какую ты хочешь получать зарплату? Полтора миллиарда. Почему так много? Сожиданно. Потому что вы очень хорошо. <связывающие> Ребята, мы хотели бы вам пожелать удачи в ваших спортивных начинаниях. И с вами была рубрика «Устали младенцев». <связывающие> Пока!